Всем привет! Канал Ветер Вольный, канал обо мне, моей жизни, моем устройстве на селе и обо всем, что с этим связано. Давно не появлялся в эфире, но сегодня вот такой большая была возможность, и, наверное, я появлюсь в эфире сегодня. Ну, не сегодня, пару дней назад ко мне обратились с просьбой помочь храму высадить несколько деревьев. Собственно, я примчался из города, не без приключений. Одна день история, может, на стриме расскажем. Вот, приехал в деревню, сейчас в храме идет еще служба, скоро уже закончится. Как она закончится, небольшим коллективчиком именно и займемся посадкой деревьев. Если не ошибаюсь, по-моему, 15 то ли елочек, то ли дубочков нужно посадить. Ну, немножечко поснимаю, наверное, такой вот небольшой ролик получится. Оставлю ссылочку на ролик, где осенью прошедшего года мы выпиливали деревья. Вот так тут сейчас все это выглядит. Еще, конечно, здесь есть что убирать, чем заниматься. Ветки еще не все утилизировали, частично, я смотрю, периодически сжигают, но еще не все. Территория более-менее расчищена, бурьяна нет, как раньше здесь был, но еще очень много работы. Не совсем, честно знаю, где будем сажать елочки, эти дубочки, они вот где-то здесь. Скоро узнаем. Ну и такие вот остатки бывшего нашего лесхоза. Одно здание. Куча деревьев, поросли, строительные пока барахло. Это хитил-то это не пил бы. Миша, есть перед банькой. Давай, работай. Сегодня чистый четверг. Скоро Пасха. За яйцами. За конфетами. Высаживаем елочки. 3 голубых ели уже посадили. И сейчас 12 обычных елей в форме буквы П посадим. Смотрите, сразу чище становится. Симпатично. Даже разговор. Обжитый сразу. Они только основание делают. Да, а потом другая подрядная будет уже ложиться спать. Информация на счетах, значит, 30 декабря. Вот, так что если сделают, Я чуть раньше сделал, ну хоть там основная работа раньше, а потом доделать потратить спорт. а другие уже асфальтом скатают сверху. Они же с асфальтом. Ну, я просто говорила, но как у нас было люди, потом попался на 3 года. Может, хотим выйти, хотя бы небольшой кусочек, когда не резать, зачем прыгать, хотя бы выйти.
Темно, и это миром, чтобы не попадать. Но такая... Давайте туда это сразу стол отнесем, а? Чтобы туда не съесть. А где Гришка куда делся? Я еще две... Несу. Гришка, это такую лопату нашла, сама копает. Ну-ка иди сюда. Ты наш умненький, давай своя. На тебе ведет, копай. Гриш! Я ехал туда. Давай, нет, иди вот сюда, вот. Немножко поснимаю, чтобы что-то было в кадр вставить. Наверное, я опасно даже потаскиваю. Да, ну не, Подожди, ну, не выставляй. никто не полезет тут прям. Вы что думаете? Уже... Не надо глубокую. А то ты... Я пошли. Вон иди, Витька, помогай. Засыпать. Держи его, а то... Давай, смотрите ко мне. Да нет, я не так, я не скопался. Я лучше очки собирать. Он уже все, я придумал. Все, не отдам. Не отдам. Мне вот этот надо точно утащить от дома. Давай, Саша. Не надо говорить слово «утащить». А у меня на него плохая реакция. Особенно в контексте последних событий, которые в храме происходят. Да там не то слово, Паш. Вот такой получился результат. В будущем здесь будут еще цветники, площадки, еще будет выравниваться грунт. Но начало положено. Надеюсь, все приживется, и через несколько лет появится такой хороший скверик при нашем небольшом деревенском храме, который тоже еще проходит процесс стройки и облагораживания.